это влог с моим таким триборном. Вот. Сейчас я буду протирать ей глазки, носик, губки и ушки. И мы почистим ей зубки. Я намочила уже ватную палочку. Вот. Теперь я протираю ей аккуратненько глазки. Вот так. Дальше глазки я хорошенько протираю. Носик. Губки. Потом ушки. Второе. Сейчас будем чистить ей зубки. Чистим ей зубки. Я ей уже хорошенько чищу зубки. Сейчас буду умывать ей личико. Умываем личико. Теперь вытираю личико полотенчиком. Оп. Все. Сейчас мы пойдем в комнату. Я посадила Сашу, и она хочет поиграть в свою любимую игрушку. Я дала ей ее игрушку, и пока что она будет с ней играть. Мы уже покушали. Я покушала. Вот пока что Саша спала. И сейчас я пойду наводить кашку Саше. Саша ест немного, поэтому я ей насыпала немного. Сейчас возьму ложечку и добавлю кипятка. Я вот так вот налила вот столько ей кашки, потому что Саша много не съедает. Вот сейчас мы пойдем кормить Сашу. Все, сейчас мы будем кушать. Вот тут столько кашки я налила, потому что Саша вообще очень мало ест. Поэтому много ей наводить не буду. Теперь фартук. Пока что я не знаю, куда я его положила, поэтому пока что возьму салфетку. Положу вот так вот салфеточку. Так, а сейчас мы будем кушать. Теперь она ест не очень много. Вот, поэтому сколько съест, столько съест. Я ее заставлять есть не буду. Если вам понравится видео с Сашей, то я буду снимать их как можно чаще. Буду снимать наши прогулки, все такое. Саша уже нормально съела. Вот. Поэтому, если она захочет, то может съесть все. Но если она не захочет, то заставлять я Сашу не буду. Как вообще она ест для своего возраста достаточно. Поэтому сейчас мы быстренько покушаем. Скорее всего, я включу ей мультики. Она посмотрит мультики. Вот. Ну и потом, может быть, попозже мы пойдем гулять. Ротик у нас очень сильно заморался. Сейчас мы вытрем. Что кушает Саша у нас как свинка. Сейчас вытрем ротик. Как вытру, к вам вернусь. Все, я вытерла Сашу ротик. Сейчас не знаю, будет она вот это доедать. Так она съела уже очень-очень много. Вот, сейчас посмотрим, съест она это все или нет. Даю Саше, чтобы она покушала. И вытираю ей обязательно ротик. Так. Было очень много. Сейчас осталось вот столько. Сейчас посмотрим, может быть, это все съест. Если она все это съест, то будет очень хорошо. Сегодня нам в садик не надо. Вот. Поэтому это даже хорошо. Вернусь, как она хотя бы вот это все съест. Короче, ребята, она съела уже почти все. Тут остались остаточки. Сейчас я их ей дам. Если она это все съест, то будет прям умничка. Прям вообще.
Красоточка наша. Давай, Саш, кушай, кушай, кушай. Умница, давай. Сейчас я еще раз дам. Короче, ребята, Саша все съела, она очень сильно заморалась. Вот. Так она умничка, она все съела. Вы даже сами видели, сколько тут было. Поэтому сейчас вытру ей ротик. Взяла чистую салфетку, потому что та очень сильно заморалась. Сейчас вытру ей ротик, и мы пойдем смотреть мультики. Все, у нас ротик вот такой вот чистенький. Я сейчас помою эту посуду, и пока что я буду мыть. Саша посмотрит мультики. Все, ребят, я посадила Сашу. Сейчас быстренько включу ей мультики. Она будет смотреть мультики. Вот. Ну, я помою посуду.